Господа, наверняка до вас уже дошел слух о том, что капитан Джек Воробей все чаще не трезв и все больше пьет ром. Вранье. Грязная ложь. А ты кто? Я Джек Воробей. Что за вздор? Я капитан Джек Воробей. И так всегда. Он напьется, и у него начинаются галлюцинации. Я Джек Воробей. И я считаю, что пить алкоголь в больших количествах, очень вредно. Вот вам пример. За вас. Он больше не капитан. Он даже больше не пират. Это он, жалкая пародия того Джека Воробья. Я капитана Джека Воробья, которым он раньше был. Я не трезвый.